Конституционная палата входит в состав Верховного суда, а сейчас готовится снова стать независимой. Именно из-за политических решений она была в 2010 году разжалована в палату. Но и сам Верховный суд не остается в стороне. На неделе он отменил судебное решение двух инстанций по делу о незаконном освобождении в 2013 году вора в законе Азиза Батукаева. Подробнее Андрей Токумбаев. Уходящая неделя началась с неожиданного поворота в одном из самых громких в Кыргызстане судебных процессов. Верховный суд отменил ранее принятое решение по делу о незаконном освобождении криминального авторитета Азиза Батукаева. Постановлением Верховного суда Кыргызской Республики от 30 ноября 2020 года приговоры Первомайского районного суда города Бишкека 23 июня 2020 года и судебной коллегии по уголовным делам о проступках Бишкекского городского суда от 14 августа 2020 года в отношении Атамбаева, Джолдубаевой, Раимджанова и Качканалиева отменены. Дело направлено на пересмотр в Первомайский районный суд Бишкека. Таким образом, отменен и приговор главному фигуранту Алмазбеку Атамбаеву, ранее осужденному на 11 лет и 2 месяца лишения свободы, а защитники бывшего президента считают, что скоро он выйдет на свободу. Некоторые утверждают, что возбужденное в отношении Атамбаева уголовное дело было якобы политическим заказом и лишено оснований. Другие указывают на закрытое проведение судебного процесса, что тоже вызывает подозрения. Например, экс-судья Конституционной палаты считает, что никаких оснований для закрытого суда не было. Очень много было разных показаний. Что из них является правдивым, а что из них является ложью, трудно было понять, потому что суд был закрытым. Хотя для этого никаких оснований для закрытого суда не было. Экс-судья полагает, что суд, несомненно, должен быть открытым. И в первую очередь необходимо придать огласке все основания для ранее вынесенных решений. Для того, чтобы сделать какие-то точные выводы по этому делу, по делу Батукаева, нужно изучить решение Верховного суда. То есть те основания, которые явились причиной того, что дело отправлено на новое рассмотрение в суд первой инстанции. Общественность должна знать все подробности проступков и основания наказания Алмазбека Атамбаева, хотя бы по той простой причине, что он бывший глава государства, уверена Саранкулова. Я думаю, что судебные процессы, которые привлекают общественное мнение, наоборот, должны быть максимально открытыми, и общественность должна четко знать, особенно если это касается бывшего главы государства. А вот юрист Канат Хасанов уверен, что дело о незаконном освобождении Азиза Батукаева не может рассматриваться вполне открыто, поскольку там фигурируют некоторые факты, не подлежащие широкой огласке. Скорее всего, судебный процесс, возможно, он и будет закрытым. Почему? Потому что, насколько мне известно и насколько я имею информацию по этому делу, то там есть документы секретного пользования, и в связи с этим он будет закрыт. Но при этом юрист согласен с Саранкуловой, что не весь процесс надо было делать закрытым. Можно не весь процесс не закрывать, просто когда будет изучаться документ секретного пользования, этот процесс можно закрыть. Вот и все. А в остальном можно сделать открытым. В свою очередь, экс-депутат парламента, полковник милиции Туратбек Маделбеков в интервью Пятому каналу заявил, что ему непонятно, почему к уголовной ответственности по этому делу привлечены более 20 человек, а большой срок получил лишь Атамбаев. Не иначе, как сверху была команда, заключает бывший депутат. Во время следствия были многочисленные ошибки. Если 21 человек привлечен к уголовной ответственности, один только Атамбаев получил 11 лет. Здесь сразу видно, чтобы сверху была команда следственным органам, и прокуратуру, и также, значит, судебным органам, чтобы Атамбаеву дали определенный срок, а остальным только штрафом ограничиться. Процесс по делу об освобождении Батукаева Маделбеков считает политизированным. Это только политизированный или политической окраской добавлен, я так считаю. Вот поэтому должен посмотрим, как будет. По идее, должен быть. Это первый раз в истории Кыргызстана. Но есть и другое мнение. Вот что в частности сказал в интервью Азатык один из бывших депутатов парламента. Это очередной конъюнктурный шаг нынешней власти. Это сделано для того, чтобы выиграть на выборах, получить больше голосов в Чуйской области. Именно во время Атамбаева процветала коррупция. Освобождение Батукаева бросило тень на всю власть в Кыргызстане. И не нужно было смешивать это дело с политикой.
Очевидный в деле Батукаева факт взаимодействия крупных чиновников с преступным миром неприятно шокирует даже сторонника пересмотра этого дела. Такие большие чиновники, создавая коррупционные схемы, которые единственное, там у нас 1-2 вор, Камчугульбаев и Батукаев. Вот Батукаев вот таким образом с помощью наших больших чиновников Кыргызстана и отправили, как вы знаете, чтобы в российской территории. Это очень такой удивительный даже, значит, почему такие большие чиновники у нас именно пошли на такой шаг. При просмотре материалов юристу бросается в глаза немало погрешностей, считает Хасанов. Смотрел материал данного уголовного дела, там прогрехов в этих материалах уголовного дела было очень много. И то, что сегодня Верховный суд принял решение о том, чтобы отправить на новое рассмотрение, то я считаю это правильно, потому что здесь восторжествовало как бы верховенство закона. Но даже если это так, и каков бы ни был исход дальнейшего судебного разбирательства, если вдруг получится, что Атамбаев сейчас выйдет на свободу, то это будет просто нонсенс, поделился своим мнением с корреспондентом «Пятого» ветеран спецслужб, эксперт по вопросам национальной безопасности Талант Разаков. Да, вот это событие, конечно, такое событие всех удивляет, потому что не ожидали, что человека недавно арестовали и через некоторое время опять отпускают. Который раз уже. Поэтому, конечно, вот такое казусы, мне кажется, непонятные. Чем это мотивирует? Все думают об этом. Разаков считает, что ни в коем случае нельзя допустить, чтобы Атамбаев вышел на свободу до предстоящих 10 января выборов главы государства. С его точки зрения, сейчас освобождение Атамбаева может спровоцировать политические процессы с плохо предсказуемыми последствиями. Некоторые, конечно, могут и сказать критикой в адрес нового руководства, могут сказать. То есть вот такое непонятная ситуация. Поэтому мы, конечно, еще подождем, что дальше скажут, чем это, мотивация какая, мы еще не знаем. Дело о незаконном освобождении криминального авторитета Азиза Батукаева считается одним из самых резонансных уголовных дел в СНГ. Оно имеет явный политический подтекст, демонстрируя коррумпированность высшей власти в стране времен Атамбаева, а также ее очевидное взаимодействие с преступным миром. Андрей Такамбаев, Вячеслав Кравченко, Адилет Марсбеков, Пятый канал, главные итоги.